Ребятки, всем привет! Смотрите, где мы находимся. Решили мы сегодня посетить город Линдау, а вернее историческую часть города Линдау, которая находится на острове, который ведет через мост. Мы сначала на машине заехали по этому мосту, но там парковки все заняты, поэтому пришлось вернуться и припарковаться в городе. Вот смотрите, какие виды здесь шикарные. Вот там вот, если видите, там вот на горе там башня стоит. Это уже территория другой страны, это Брегенц. Там мы тоже были. Виды здесь шикарные. Так, ну сейчас мы пойдем на сам остров, прогуляемся. В Германии столько времени стояли дожди. Сейчас вот эту неделю выдались такие теплые деньки, и мы решили этим воспользоваться. Сейчас пройдем по острову, покажем красивые места. Вообще здесь на Бодензее 3 острова: Линдау, Райхенау и Майнау. На Майнау мы уже были. Решили в этот раз посетить Линдау. Ну, смотрите, какие виды здесь шикарные по обе стороны моста. Это единственный мост, который ведет на остров. Там дальше чуть-чуть есть еще железнодорожный мост, но по нему не пройдешь, а именно вот только вот по этому мосту. Вот похоже, люди тоже пытались припарковаться поближе. Места не нашли и пришлось возвращаться. Шикардос. Люблю такие места. Обалденно вообще здесь смотрится. И сегодня денек выдался такой, ну, 22 градуса в машине показывало. Люди как отдыхают, на яхте кто-то плавает. Ну, мы посмотрим, может, мы тоже поплаваем. Да, мы сейчас фотографируем этот план, чтобы можно было спокойно ходить по острову. Так мне. Ну, так я его не сфотографирую. Здесь при входе вот видно фонтанчик такой необычный, красивый. Вроде так со стороны посмотришь, ничего необычного такого. А вот со стороны красиво смотрится. Вот с той стороны мы сейчас туда тоже пойдем. Там как сад сделанный. И вот разные участки сада, ну, в разных цветах. Мне мужчина карту дал. Видел свое фотографирование? Он карту отдал. Хорошо. Ты заметила, ты к людям прислушиваешься? Очень много французской. Мне отдал, он тоже не по-немецки, он мне сказал по-английски вообще. Ну, я вот иду, там французскую речь очень много здесь слышно. Значит, французов здесь очень много. Чем тут забыли? Отдыхают, как и мы. Вот представь, сегодня будний день. Парковок здесь нету. А что будет в выходной день? Ну да. Поэтому, наверное, мы правильно сделали, что приехали в будний день. Конечно, правильно. Это банк, Шпильбанк. Надо идти, чтобы меньше было людей. Вот смотри.
прогулочные катера, наверное, вот людей водят. Надо сейчас план, Недорогие. надо сейчас план посмотреть. Но мы сейчас по острову пройдемся. Не, мы по острову пройдемся, а потом уже вернемся сюда, посмотрим, как по времени будет. Что мы там по острову вообще не будем делать? Потому что, Кстати, везде ВЦ обозначены, где есть. смотри, потому что они здесь, наверное, по времени плавают. И Ну, как естественно. минимум, наверное, час. Ну, сейчас посмотрим, почитаем. Вот, пожалуйста, люди гуляют все. Такое ощущение, как будто никакой короны нету. А дома, когда посидишь, по телевизор посмотришь, только одна корона по всем каналам. Что ситуация ухудшается, прививаться заставляют. А здесь на людей смотришь, да? Че? Такое ощущение, как будто нет никакой короны нигде. Не хочу про нее говорить. Парк симпатичный, да? Кустики пострижены. Ну, лучше там снимай, там красиво. Здесь, Озеро. здесь тоже красиво. Озеро красиво. Мы как раз на краю озера находимся. У нас это на этом краю озера. Так, по идее, с Констанс, где Мы были- Констанс, там не видно края. Ну Здесь да, видно это все получается другой. края. Да. Мы с этого края, где Австрия. А в прошлый раз, когда мы были, это как он, город Бреген. Мерсбург, А, Мерсбург. это там, в той стороне, аж, но отсюда его не видно. Сколько вообще длина? Вот где. Ну что же, он же большой. Километра 100, наверное. Смотри, это Альпы видно все, да? Ну, Альпы не четко видно, в тумане, но просматривается хорошо. Вот там как раз мы наверху вылезли, а там было эти Альпы все видно оттуда. Но оттуда вообще виды шикарные были. Ну, уже рассказывают. Винцербург, панорама факт. Так, вот здесь описана вся информация, во сколько, куда. Вот панорама фарт. Апфарт в 13:00, а следующий в 15:00. Вот получается, они ездят каждые 2 часа. Но этот уехал, который сейчас ровно в час. Следующий будет через 2 часа. Ну, может, мы за это время и успеем обойти остров. Ой, киндер без функции. А, Чё ж? Стефан бесплатно, без функций. Включительно ж, наверное, я так понимаю. Ну да. Так он без функции, он выше меня уже. Причем здесь выше возраста. 16 евро стоит. 16 евро на человека, да? Это, смотри, это что за растение? Степной ковыль или как он называется? Красиво. Сейчас мы немножко зайдем в город. По курсу у нас церковь. Я не знаю, как эта церковь называется, ты знаешь? Могу посмотреть. Какая Вот походу вот большая. Здесь она, по-моему, одна. Ну, Нет, здесь две церкви. какая-то. Зибин. Что театр? Кирхляса, вот это вот. 13-14, сейчас скажу. Венстер Кунзера, Лига права. Кирхе, Святого Стефана.
О, церковь Святого Степана. Одни бауштейны. Ну, я и слышал, что в городе, по всему городу, вот именно на вот этом острове очень много строек, реконструкций. У них же этот Гартеншау, наверное, они к этому... Он в этом году Гартеншау. В этом году. Вдоль этого берега и тянет сюда. Церковь, шпиль высокий. Давай в церковь зайдем. Смотри, они прямо рядом. Вот одна, ну, прям, смотри. Ну да, здесь одна из них. От этого святого Степана одна Унзер Либенфрау. Мюнстер. Одна. Мюнстер это что такое? Так, я сейчас попробую заглянуть. Как тут красота. Пойдем зайдем, только маску надо одеть. Пойдем зайдем, только маску одеть надо. Я пойду зайду. Сразу заходишь, такая атмосфера, тишина такая. Арканчик тут небольшой. А сзади он сверху огромный орган стоит. Это еще красивее. Вообще в Германии вот эти церковные общины очень много денег вкладывают в оформление церквей. Даже больше, чем на помощь людям. И по интерьеру можно судить, какие здесь деньги заложены. Ну, красиво смотрится, обалденно вообще. Пойду к алтарю поближе подойду. Тишина прямо гробовая стоит.
Тоже на заднем плане огромный орган стоит. Я слышал, что здесь проходят органные концерты. Зря вы не пошли, там такая красота. Колокол огромный. Вон А, стоит. кстати, я про этот колокол читал. Пойдем, я тебе расскажу. Когда вот эту церковь построили, вот этот колокол изначально висел вот на этой башне, вот сверху. И когда звонили, Вот, кстати, оттуда церковь эта. когда первый раз звонили, он лопнул. Его заварили, потом второй раз он лопнул. Так он лопался 3 раза. Что это означает? И потом его сняли и просто поставили у входа этот не видно, колокол что и он повесили другой. И Там не другой. видно, что он где-то лопал. И нет, дох. Сейчас посмотрим, там видно, что заваренный. Да ничего, я вокруг обошла. Я ничего не видела. Вот, видишь, вот сварка видно. Вот здесь, вот в этом месте он лопался. И потом его сняли, вот сюда положили. А другой колокол с тех времен Это что, висит. вот этого года? В этом году? Что ли? 1608 Или что это год. тут написано? Или может это Ну, что-то это, скорее всего, колокол отлили в 1608 году. Скорее всего, потому что видно, что это старый. А вот тоже, здесь тоже это. Здесь она налопался не в одном месте, вот здесь тоже похоже заварено. Вот здесь тоже место, видишь? Ну да. Вот представь, какой толщины и от звона лопался. Что-то это значит, да. Какой-то знак был. 3 раза лопался колокол. Так, ну что, идем дальше вот так по городу, вот туда пойдем. Чаша какая интересная. Вот эти все сувенирчики здесь можно купить. Но почему-то магазин закрытый. Таблица висит, что закрыт магазин. Не знаю почему. Может, из-за того, что будний день, хотя туристы ходят здесь постоянно и в будний, и в рабочий день. Получается, как антикварная лавка. Часы точно старые. Ценников нет, ну, наверное, цена договорная. Так, ладно, мы сейчас идем опять к озеру. Постараемся обойти весь остров, увидеть все интересное. Мы вообще здесь еще ни разу не были, поэтому будем показывать то, что сами увидим. Надеемся, мы ничего не упустим. Здесь повсюду идут стройки, повсюду вот реконструкция. Такие вот симпатичные улочки. Люди сидят, отдыхают. Мне вот такие декорации на стенах нравятся. Ничего себе, какая-то сосна, да? Или что это за дерево? Огромное, да? Смотри, в обхвате, наверное, метра 2, наверное, точно. Ничего себе. Это что на ней написано? А, секвойя, секвойя. Ну, нифига себе, смотри, какое дерево. Секвойя, вот такие у нас в этом.
У нас в Дербангене тоже такие секвойи. Только там другие, они складкие. Да? Там гладкие. Штефан, с дороги. Машина сзади. Вот фонтанчик какой-то. Что ж там? Собака-то. Смотри, здесь что-то продается. Свинтусы какие-то. Здесь расписано. Посмотри, в каком году он. В 1420 году. Реновирован в Да, в 83 году его реновировали. Тебе надо швайцен. Пойдем посмотрим на них. Сюда, в эту улицу. Если вон ты еще смотри, каким дом один. Вон там на краю. Сейчас Куда идти? Вот это как раз там, по-моему, и есть старая ратуша. Ну пошли местная. вот сюда, двигаться. Иди сюда. Иди сюда. Это что такое? Ну, ты же видишь, цитрус пресса. Цитрус пресс. Кстати, мне больше прикольные свиньи. Смотри, тоже. Как она вот это дерево держится на ровной стене? Ты когда ходишь по старым районам города, вот много вот таких вот навесных балкончиков тоже резных, красивых. Смотри, это орел или цыпленок, или что это такое? Орел такой. Держит весь балкон. Ближе к центру подходим, уже вкусностями пахнет. А, ну да, тут вот кафе с левой стороны. Так, что, налево пойдем, да? Мы на ту улицу выйдем, которая была сейчас с левой стороны. Смотри, сколько народу. И столько народу, что даже тесно идти. Ну смотри. Вот смотри, на чем только люди не играют, да? Вот что это такое? Что за инструмент? Гусли немецкие. Немецкие гусли. И главное электрические, видишь? Красиво играет, хорошая музыка. Вон они спереди. Вот опять спереди, видишь, как дом. Пошли. Дом интересный, красивый.
Туда пройдем, да? Пошли. Потом вернемся, пойдем туда. Вот похоже, вот походу это и есть Наверное, вот это и есть, старая, да, скорее всего, потому что какая-то старая ратуша. какой-то фонтан какой красивый. Она сейчас уже не ратуша, здесь в этом здании музея, говорит, а вот в этом вот соседнем здании, которое новое построили, новая ратуша. Так, я вижу где-то куда. Я вижу, вон как раз выход к этому. Давай сфотографируемся возле этого здания. Стены все расписные, красиво смотрятся. И не просто какие-то там фигуры, а вот такие вот сцены из прошлой жизни изображены. Красивое здание. На мой меня сфотографируй. Внимание, фотографирую. Еще раз сниму отсюда здание старой ратуши. Вот, даже здесь автобусы еще ходят по этим улочкам. Здесь на каждом шагу вот такие вот сувенирчики. Куклы можно купить. Вот смотрите, я сейчас покажу, сколько стоят куклы. 20, вот такая 22 евро, 28 евро, 26. Ну вот в пределах 20-30 евро. Здесь написано, интересная картинка. Только попробуй тронь мое пиво, и ты умрешь. Такие вот башенки, которые на Бодензе, мы сейчас их тоже увидим. Тоже такие сувенирчики вот в пределах 10-12 евро стоят. Часы. Не, это не часы. А, да, вот часы сверху тоже стоят 30-20 евро. Такие термометры 40 евро. Или нарисовано? Не нарисовано. Посмотри. По идее, это же он был? Это же он? Это с Не, другой это стороны, по-моему, если бы мы пошли по другой. улице, мы бы попали туда, с другой стороны. Ты думаешь? Мы можем его пойти обойти, посмотреть. Пошли, пойдем посмотрим. Так, сейчас мы обойдем это здание ратуши с другой стороны. Посмотрим, как она выглядит с этой стороны. Вот что на фотографии, да. А, ну вот, Хорошо, что ты на фотографии посмотрела. Прикольно, блин, красиво. вот это получается с другой стороны здания. Но она с этой стороны тоже не менее красиво, тоже все расписное. Так выглядит площадь перед этой ратушей старой. Тут даже такси вот сломалось, колесо меняет. Даже не колесо, а что-то у него посерьезнее сломалось, наверное. Красиво, с этой стороны еще даже красивее, чем с той. Вообще не повезло. В таком месте сломаться, да? Баунт, ну, в 1422 году, 1436. Представь, сколько лет этому зданию. Трепе. Все-таки раньше строили. Эту штуку еще и трепе.
в 16 веке. Вот это, да. Достроили вот это еще потом, да? Вот глядя на такие стены, это можно сделать вывод, что раньше строили для людей, а не для... Красиво. не ради коммерции, как сегодня. Красиво. Меньше Ну, затратить. расписали, конечно, это сейчас. Это я сомневаюсь, что эта роспись была старая. Не, это старые росписи. Просто Думаешь? они, да. Просто они этот. Мне кажется, расписали это уже новое. Нет. Сейчас так не умеют рисовать. Ну да, это старые росписи. Я видео смотрел, там фотографию старую показывали, черно-белую. Эти росписи были на черно-белой фотографии. Ну, это ясно уже, что это отреставрированное, нарисовано новое. Это же видно, что новые. Ну, понятно, что отреставрированное. Вот эти камни, наверное, тоже это булыжники старые. Или не старые. Вот обратила внимание, что везде чисто, нету нигде, чтобы мусор валялся. Листья Ну, валяются. листья это нормально. Вон стеклышки, бумажки между этими. Здесь просто Вообще в заметно, маленьких посмотри, городах Германии везде так, везде чисто. Это в больших городах есть районы прямо грязные. Люди здесь так приучены за порядком смотреть, чтобы не бросали ничего. Так, ну что, решили мы идти дальше к озеру.